Обструктивное апноэ сна возникает, когда мышцы задней стенки гортани расслабляются слишком сильно и не могут обеспечить нормальное дыхание. Апноэ — это так называют остановки дыхания во время сна. Когда человек храпит, потом затихает. Пауза длится примерно 10-20 секунд, иногда минута, а потом громкое всхрапывание. Фактически это острый эпизод удушья, связанный с перекрытием дыхательных путей на уровне глотки. Такое расстройство негативно влияет на качество отдыха, самочувствие человека в дневное время и его здоровье, увеличивает риск внезапной смерти во сне, а также развитие гипертонии, инсульта, инфаркта, миокарда. А больше полезной информации находится в моем телеграм-канале, ссылка в шапке описания.